Всем доброе утро из Арджентарио, из Тосканы. Это мой второй капучино сегодня. Мы в отпуске, и сегодня такая погода у нас, ласковое море, и мы сейчас поедем на пляж после обеда. Ну вот так я купила себе вот такой вот биопоинт деликатный. Посмотрим. Вот такую вот пемзу я купила. Хорошо. Снова здесь. Джанелла, то есть это одна из полосок суши, которая соединяет Арджентарио, который остается позади, с материковой Италией. Я поставлю картинку и покажу. И вот эта вся полоса суши — это пляжи. Вот с одной стороны дома, виллы, кемпинги, а с другой стороны идет пляжная полоса. То есть это достаточно длинный отрезок дороги, достаточно длинная дорога. И меня спрашивали, приглашаю ли я родственников своих отдыхать сюда, потому что квартира есть. Вообще я даже не приглашала никогда, потому что здесь без машины тяжело. Мы на все пляжи наши ездим на машине. То есть это чтобы прилететь в Италию, надо будет арендовать автомобили, ориентироваться здесь. Родственникам проще поехать в Турцию или Грецию. Там вот виллы, очень аккуратно здесь все. Вдоль дороги стоят мусорные баки, частные дома, бед-энд-брекфасты, каза ваканса, да, то есть вот мусорных баков очень много, так что здесь очень чисто. Эти парковки на пляж, вот вдоль обочины это бесплатно, а вот такие вот парковки частные нужно оплачивать. Стоит где-то 3-5 евро такая парковка. Так, мы сейчас проехали баню Нетуно. Такой пляж. Dovrebbe essere più o meno sui 7 километров. А вот Тоскан Бэй — это очень дорогой пляж. Здесь 100 евро стоит лежак и зонт. Но он очень элегантный. И вечером здесь тусовки, приезжает молодежь, очень красиво одета. И здесь типа не дискотеки, а люди проводят время после ужина или на аперитиво. Вот Джорджо сказал, что 6-7 километров протяженностью, и здесь очень много пляжей. Мы перепробовали практически все, многие пляжи, и остановились мы на одном пляже. Мы на этом пляже отдыхали 3 года. Иль Трамонто. Это Плая Парадиза, тоже уютный пляж, мы здесь были. На второй полоске суши, которая называется Финилья, там тоже пляжи. И вот эта парковка пляжа Иль Трамонто, наш докарантинный пляж. 3 года мы здесь отдыхали, очень элегантный. Но мы нашли более дешевый вариант, поэтому я покажу вам. Ну, я прогуляюсь до Трамонто и покажу Трамонто. Так, вот мы заворачиваем на нашу парковку.
после 4 часов мы ничего не платим. Но мы приезжаем к 4 часам, потому что целый день лежать на пляже, это просто превратиться в курицу гриль. Вот так вот паркуются здесь машины. Свободный пляж. Так люди загорают. И вот этот с зелеными зонтами, это наш пляж, который мы открыли в прошлом году. И вот в наше время, во второй половине дня, после 4, 2 лежака и зонт стоит 10 евро. Там женщина выбирает украшения за нами с следующим шезлонгом. И она меня позвала посмотреть, но я отказалась. Так что я покажу сегодня свои украшения. Они будут гулять вдоль берега. Если бы не вот эти палки, здесь вполне приличное место. А так кажется, что это все заброшенное. Мне надо полотенце каждый день стирать, если на необорудованном пляже отдыхать. Полотенце нужно будет каждый день стирать. Песка. У нас нет стиральной машины. Да, пустовато здесь, потому что это дорогой пляж. 25-30 евро после 4. Там ресторан есть, красивая терраса. Вот, и там снова свободный пляж. И такой пляж Рамонова. Более элегантный.